Хотите узнать, от чего возникает храп? Я Татьяна Филимонова, остеопат центра OsteoWorld, и сейчас я вам об этом расскажу. Посмотрите, пожалуйста, на эту картинку. Это лицевой череп в разрезе. Носовая полость, ротовая полость. Вверху ротовой полости твердое небо, которое переходит в мягкое небо. И вот по каким-то причинам, с возрастом, например, это мягкое небо теряет свои свойства, становится более мягким. И храп происходит тогда, когда вот мягкое небо, вот это вот продолжение, которым является твердое, оно по каким-то причинам начинает быть более мягким, эластичным, не таким жестким и упругим. И в положении лежа, когда вы спите, оно начинает западать. В потоке воздуха при дыхании мягкое небо начинает вибрировать, колебаться и вызывает звук храпа.